Привет, мои дорогие, очень интересные новости. Начинаем прямо именно в бой, да. ВСУ уходит со своих позиций, дорогие мои. Некоторые шутят, что это мирные договоренности начинают работать еще, точнее, мирный план еще до его официального принятия, что они начинают освобождать. Конечно, это на Гуляйпольском направлении, это не на Донецком направлении, но в любом случае. Слушаем теперь внимательно. Украинские военные эксперты пишут о хаосе в обороне Гуляйполя. Обострение началось с потери Полтавки и Успеновки. Попытки отбить позиции провалились. Россиянам удавалось проникнуть через оборону ВСУ. Один из батальонов потерял управление, и люди были брошены на произвол судьбы. И почти 2 роты, не понимая, что им делать, начали массово выходить из района Зеленого Гая и Высоцкого. Перед этим командование направило в этот район дополнительные силы, но начался дружественный огонь. Эти отходили, те заходили и начали друг по другу стрелять. Так что такое вот. Есть там доля паники. Ну, я потом поставлю и Марченко. Вот, послушайте его. Поехали. Константиновское направление. Идут бои в окрестностях Константиновки. На западном фланге российские войска атакуют в сторону Софиевки. Позиционные бои продолжаются у Маркова, Новомаркова и севернее Часова Яра. Дорогие мои, переходим на Новопавловское направление. Российские войска действуют уже практически по всей территории села Новопавловка, укрепрайона ВСУ. После того, как в город просочилась первая бронегруппа россиян с десантом, силы обороны попытались стабилизировать обстановку, однако переброска резервов результатов не дала. В первые дни штурма российские силы смогли добраться до северных окраин населенного пункта. Теперь после подхода подкрепления они зацепляются на юге и в центре села. Также со стороны Ивановки фиксируется продвижение российской армии на север. Паника. Видите, у них паника. Южно-слобожанское направление. Российские войска продвигаются в Волчанск и его окрестности. Путин сказал сегодня, вчера уже, что уже практически весь Волчанск. В Волчанске россияне продвигаются вдоль Ветеринарной и Папанина. Зацепившись за Вильчу со стороны Кирпичного, российские силы начали наступать уже со стороны самого Волчанска, зайдя теперь и на северную окраину села. На восточном фланге на стыке с Купинском направлением россияне закрепляются в лесах у Двуреченского и теснят ВСУ в посадках, действуя малыми группами. Даже после переброски подкрепления украинские войска не смогли надолго стабилизировать обстановку в городе. Теперь они, судя по всему, будут обороняться на востоке в Волчанских хуторах. Однако и там ситуация складывается сложная. Дорог на участке не так уж много, и фактически они все под прицелом российских операторов дронов, дорогие мои. Поехали дальше. Днепропетровское направление. Россияне с боями прорываются в Гуляйполе и продвигаются широким фронтом между речи Гайчура и Янчура, подходя к Доброполю. ВСУ локально контратакуют на рубеже Сладкое и Равнополе, но смогли лишь замедлить продвижение российских войск. Сейчас армия России ведет бои на подступах к Зеленому и продвигается в полях юго-восточнее Доброполя. На северном фланге российские подразделения продвигаются в основном локально. Силы обороны активно контратакуют, пытаясь предотвратить прорыв россиян к Покровскому и очередное форсирование Волчьей. Я думаю, на этом у нас и так все понятно, да, что происходит. То есть мы возвращаемся к тому спору Трампа, который он там с Путиным заводил, по поводу, вы поняли чего, что нету там тех карт, да, которые действительно отражают ту ситуацию, и что Путин лжет, и он там тигр бумажный и так далее. Ничего, расфигачили им все там эти склады, и теперь они, да, там говном и палками воюют. Окей, ставлю вам Марченко, потом переведу, чтобы вы услышали это. И это бывший генерал-майор ВСУ. Поехали. Я вам скажу, ситуація дуже напружена. Я не хочу зараз, і так настроєння у людей погане, ще портити його ще більше. Але скажу, що ситуація дуже напружена, дуже погана. І я вам скажу, якщо буде далі так відбуватися, то далі ми будемо втрачати потрошки, побільше, поменше, потрохи. Але ми будемо втрачати землі. Будемо їх втрачати. Вони зараз зайдуть
захоплять Покровськ, потім зайдуть на Дніпропетровську область, потім зайдуть, перепригнуть через Запорожжя, підуть на Запорожжя, потім перепригнуть через річку, захоплять обратно Херсон, підуть на Миколаїв. Так воно буде відбуватися, на жаль, при такому керівництві, при такому відношенні до війни. Ну, он отдельные определенные маркеры подал по поводу того, что при таком руководстве так и будет все продолжаться. Ситуация очень напряженная, настроение у людей так плохое. Я не хочу ухудшать его еще больше, но скажу, что ситуация очень напряженная, очень плохая. Если дальше все будет происходить так же, то дальше мы будем терять понемногу побольше. Но мы будем терять земли. Российские войска захватят Покровск, потом зайдут в Днепропетровскую область, потом зайдут в Запорожскую область, потом перепрыгнут через реку и захватят обратно Херсон и пойдут на Николаев. Так оно и будет происходить, к сожалению, при таком руководстве и при таком отношении к войне, заявил Марченко. Ну, а что поделать? Ты сам все видишь, Марченко, что поделать. Окей, хочу поставить вам Путина для того, чтобы вы услышали по поводу европейцев и не только американцев. Это, знаете, вот сейчас маски снимают, сейчас видно как раз, кто сейчас топит. Я хочу просто украинцам сказать, не обращайте, я к нормальным хочу обратиться, не обращайте внимания на тех, которые, сидя в Европе, да, хотят до последнего украинца, выходят на митинг. Я просто хочу вам задать вопрос. Не кто-то, да, есть определенные люди в определенных странах и руководство этих стран зарабатывают сейчас деньги как раз на вас, ну, на то, что вас убивают и утилизируют. То есть Зеленскому вначале сказали, что продолжай как можно дольше войну, и все, там будут капать деньги. Теперь мы видим, когда Трамп пытается остановить эту войну, кто маски открывает? Мерц хочет воевать дальше, Макрон хочет воевать дальше, значит, у них свои ВПК интересы там есть. Ну, понятно, что Каллас, которые там получают какие-то бабки, Джонсон, мы видим, да, ну и партия войны, которая находится в Америке непосредственно, окруженная всеми этими изданиями. Каждый, кто сейчас говорит за то, что нужно продолжать войну дальше, это один из участников вот этих вот ястребов войны, которые зарабатывают деньги на ВПК. Вот это жирный свин Стефанчук, да, который там рвет свою толстую жопу по поводу того, что там Крым до конца и так далее. Там границы 91-го, давайте будем воевать до конца. Это все те, кто работает сейчас на ВПК. Окей, слушаем то, что говорил Путин по этому поводу. И кто там нападает на господина Уиткофа? Это вот представители другой точки зрения, которые хотят вместе с украинским истеблишментом воровать деньги и продолжать боевые действия до последнего украинца. Но я уже публично выступая сказал, в принципе, мы к этому готовы. Ну, понятно, что Россия к этому готова. Я просто хочу задать вопрос украинцам. Готовы ли украинцы к этому? Понятно, что корабль просто не тонет, он уже в подводную лодку превратился и уже просто штопором идет туда в сторону дна. Но им пофиг. Вот сколько там будет этот фронт. Я хочу сказать, что те ребята, которые убежали, и это дружественный огонь, мне кажется, что это просто подослали им туда вот эти вот заградотряды, да, которые по ним шмалили. Но я хочу просто сказать одну интересную вещь, что вы правильно делаете свой выбор. Это не ваша война. Это вашей кровью пытаются свои интересы какие-то отстоять. Вначале это были просто глобальные интересы, да, там Соединенных Штатов, а потом переросли просто в меркантильные. Ну, заработок денег, просто в обычный заработок денег. И сегодня же я читал по поводу этого мальчика, который тот взял, отбил ему вообще все. Ну, это же какой-то кошмар. Нам, посмотрите, сколько надо в нашей стране ублюдков убрать. Вашими же руками. Кто... Ну, ты что, пойдешь отбивать яйца какому-то молодому мальчику за то, что он не прошел флюорографию? Нет, конечно. Но я уверен, что ты отобьешь яйца этому подполковнику, который это сделал за флюорографию, этому ТЦКшнику. Вот где нужны войны. Защищать украинца от вот этих ублюдков. Вот тут нужны войны. А не воевать против своего брата за чьи-то меркантильные интересы. Поехали дальше, дорогие мои.
после фронта у нас там тоже куча заявлений всяких. Просто, ну я покороче сделаю, потому что 40 минут попробуйте. Кто-нибудь попробуйте 40 минут записать. Я посмотрю. Еще по поводу микрофона, дорогие мои, у меня была стойка, я ее не могу найти. А сейчас я хочу ее заказать, а ее нету. А она, эта стойка, ну то, что вы слышите, да, посторонние шумы, она как раз убирает эти шумы, потому что микрофон очень чувствительный и стоит на столе. И я его не трогаю, микрофон. Я просто стол трогаю, а он... Я уже подставляю под него что-то, но все равно вы слышите это. Потому что нужна такая стойка, которая у меня была в самом начале. Куда-то она делась, я ее не могу найти для того, чтобы использовать ее, чтобы убрать эти шумы. Я читаю комментарии, дорогие мои, читаю, поверьте мне. Нахожу время, сажусь и читаю комментарии. Огромное спасибо за то, что вы пишете, за вашу поддержку, дорогие мои, за поддержку ребенка моего и что мы все вместе здесь, объединяемся здесь все вместе против одного врага для нас, на самом деле. Во Франции вводят воинскую службу с 18-19 лет. В Украину таких солдат отправлять не будут. Это обещает Макрон. Начиная со следующего лета Франция вводит добровольную службу. Видите, добровольную. Потому что BBC пишет такие заголовки громкие, да? Для молодых мужчин и женщин срок службы составит 10 месяцев, и добровольцев будет задействовать исключительно внутри страны. Об этом в четверг объявил Эммануэль Макрон. Ну, чтобы зарабатывать деньги, наверное, там. Да, надо же типа напугать всех, что Путин также сегодня об этом говорил. Я буду вот после его там спича иногда ссылаться на него. О том, что они пугают всю Европу, что Россия нападет. А для чего они пугают? А для того, чтобы потом из европейского кармана вынимать деньги. Из европейского налогоплательщика. Не где-то, которые деньги там по богатеньким, да, а именно его же нужно пошить на него форму, нужно дать ему оружие, да, там, и кучу всяких вещей, там, накормить, напоить и все остальное. Это специальные службы, которые денежки им дают, и все. А из европейца вынимают деньги. Ну, то есть с француза будут вынимать деньги в данном случае. Военная служба будет оплачиваться, ее стоимость для бюджета страны составит 2 миллиарда евро. А где они их возьмут, дорогие европейцы? Месье, je ne mange pas ce jour? Ну, серьезно, дорогие мои. Моя цель для Франции – довести этот показатель до 50 тысяч молодых людей к 2036 году. В зависимости от того, как будут меняться угрозы, заявил Макрон. Я понял. Про Украину как раз ни слова не сказал. Но BBC любит такие всякие шухеры сделать. Так, опять же, BBC, опять же вброс. В ЕС узнали о мирном плане Трампа из СМИ. Об этом потом сумели переубедить Вашингтон, пишет Нью-Йорк Таймс. Ну, это BBC их репостит. На самом деле, Нью-Йорк Таймс писал о Мерце, а не о ЕС. У них где-то вот эта вот штаб-квартира ЕС, она кто к Прибалтам прыгает, то уже в Германии она находится. Нью-Йорк Таймс публикует развернутое расследование о влиянии европейских стран на план мирного регулирования, который был представлен в США, затем доработан с участием Европы и Украины. По данным журналистов, издания, которые поговорили с 16 неназванными чиновниками, руководители многих стран Европы узнали о существовании мирного плана Трампа только после того, как западные СМИ опубликовали его содержание. Как пишет Нью-Йорк Таймс, канцлер Мерц был поражен и содержанием мирного плана, и тем, каким образом он о нем узнал. Это, на самом деле, просто, знаете, как это, вытереть жопу всеми этими лидерами. А кто они? Ну, действительно, я хочу задать вопрос европейцам. Кто эти лидеры? Это же соросята. Это же не дипломаты, которые учились. Это же они все заходили во власть под теми лозунгами, которые раздает Сорос всегда. У нас в Украине заводят эту зеленку, которая обещает людям мир, обещает борьбу с коррупцией. Это как раз самые наболевшие темы он собрал. Вот так же и в Германии. Как зашел Мерц? С иммигрантами и борьбой с иммигрантами. Потом он забыл об иммигрантах и начинает забывать уже и о самих немцев. Так что, дорогие мои, там кое-кто им жопу вытирает на самом деле.
Так, это уже в помойках писали по поводу того, что там убежали, ну, оставили позиции ВСУ в Гуляйполе, это я уже говорил. Теперь вот я вам прочитаю, чем занята СБУ сейчас. СБУ задержала 4 пропагандистов рашизма, они так это называют. В Одессе задержаны 2 заместительницы руководителя районной администрации, которые в общении с коллегами восхваляли Путина и призывали к капитуляции Украины. Женщины также распространяли материалы о необходимости захвата юга. Вот эти стукачи, я уверен, что вот эти вот 2 женщины, которые восхваляли Путина и все остальное, они запомнили, кому они рассказывали и кто их вложил. Ну, понятно, что их не сразу же посадят, там как-то будут мучить, но в любом случае они знают, кто их посадил, что за крысы там есть в горисполкоме. А потом уже в конце войны, а мы как понимаем, да, как говорит Путин, конец войны в любом случае будет, но каким образом, понимаете? Там они бегут уже сами. Они уже бегут под дружественный огонь. И Марченко там уже паникует. А вся проблема Марченко от безвыходности. Он никак не может ничего решить. И не сможет ничего решить. Воры не умеют воевать. В Харьковской области задержан 52-летняя гражданка России, проживающая у границы и агитировавшая за оккупацию региона, оправдывая преступления россиян. Там, наверное, по 5-8 лет им раздадут. В Полтавской области СБУ задержала 38-летнего администратора телеграм-канала, который призывал переводить средства на армию России и публиковал реквизиты российских банков. Ой, ай-яй-яй, ой-ой-ой. Ну, скажу, что так, в таком количестве, если, то это уже говорит о том, что народ просыпается потихонечку, и это хорошо. Видите, я выложил видео, и они сразу же потушили там целый этот ТикТок. Ну, меня в ТикТоке нет, дорогие мои. Нету. Вот эти вот каналы, там их мы считали с адвокатом, их 30. Это вот эти каналы, которые созданы специально для того, чтобы очернить меня, вот, и собрать на базе этого какое-то уголовное дело. Ну и как бы адвокат с этим знаком и знакомит там всех остальных, да, с этими материалами. Ни одного моего ТикТок нет. Дал видео вообще каким-то левым людям, 1 день и канал заблокирован. Не видео заблокировано, а целый канал заблокирован, чтобы вы понимали. Глава дипломатии Кая Каллас заявила, что очень быстрый путь к миру не выгоден Украине. Нет, тварь, он не выгоден тебе, потому что ты перестанешь зарабатывать деньги. Потому что те наши украинские хлопцы, которые гибнут в окопах, думая, которых туда загнали, думая о каком-то там, о какой-то свободе, да, на самом деле просто обогащают тебя, тварь. Поехали дальше, дорогие мои. Хочу вам показать вам, как обложили посольство Украины в Бишкеке. Посольство Украины в Бишкеке. Украинский флаг, бронированный автомобиль. И тут вот такая вот стена между посольством и президентским дворцом Интимак-Ордо. Ничего необычного, просто меры безопасности. Всякое же может случиться. Все в ожидании приезда президента России Владимира Путина. Ну как, нормально? Тоже в Бишкеке это посольство. Так его не закрыли там. Оно там и осталось. Поехали. Италия передала Германии гражданина Украины, подозреваемого в координации диверсии на северных потоках. Ранее Польша отказала выдать Германии второго подозреваемого, назвав его героем. Ну ничего, этого героя там будет Германия растягивать. Ну, мне кажется, что Мерс его отпустит. Ну, мне так кажется. Поехали дальше. От балтийских тигров. Еще чуть-чуть. У нас по новостям я сам уже подустал немного. В Латвии предлагают требовать от России более 800 миллиардов долларов, точнее евро, за якобы ущерб от оккупации СССР. Это же вообще просто... Боже, этого клопатом, ну, раздавить 2 секунды. Какой он вонючий просто, какой он вонючий.
Окей, поехали дальше. США вербует наемников для вооруженных сил Украины на Филиппинах. Об этом заявляет Минроссии. Ну, какой США? Это не то, что относится к администрации Трампа, а есть там некоторые. Наемников для Украины вербуют и среди латиноамериканских наркокартелей. Дорогие мои, это не те американцы. То есть уже у нас и Америку надо делить на Америка, которая Трампа, да, и Америка, которая хочет воевать дальше. Хорошо, я сейчас вам покажу еще одно видео, как в Покровске встречают россиян. Ну, российских военных встречают, дорогие мои. Здравствуйте. Все зависит от вас. Наши дела от вас все зависит. Мы вас дождались. Тут остались те, которые ждали и дождались. И вам удачи, спасибо. Берегите себя. Здоровья, самое главное, берегите себя. Причем тут ребенок похоронен тоже. Ну, маленький, конечно, ребенок, я думаю. Это они сейчас подойдут к могиле, где ребенок похоронен. Здравствуйте. Мы хотим выехать в Россию. У вас родственники в Украине? Нет, у нас родственники в России. И уже большая часть. Да. Обратите внимание на окна, да, ну кто-то может перемотать, там вообще нет стекол. Люди вот сидели в подвалах и говорили, что мы хотели выехать в Россию, что у них там родственники. Представляете, да? Понимая, да, что тебя могут убить, ты все равно не переезжаешь на украинскую сторону. Я вас уверяю, дорогие мои, всех, просто вот всех уверяю, что если бы мы, все украинцы, знали с самого начала, что это за дерьмо, ну вообще вот происходит, то никто бы не бежал во Львов или в Молдавию. Все бы бежали в сторону России. Сразу же вот туда, раз и все. А вот этот мусор, была бы просто очень, очень хорошая фильтрация. Сейчас просто проблема в том, что все убежали и в Европу, да, часть, и во Львов. А потом из Львова просачивались, ну, я имею в виду, через всякие там Закарпатье и так далее в Европу. Да, там нормальных людей очень много. Очень много. Вот, еще раз хочу повториться, что вот в Испании очень много не очень хороших людей, я скажу. Вот. А в Чехии, например, очень много хороших именно работящих людей, которые хотят мира, действительно. Поэтому тут говорить о том, что украинцы, которые... Ну вот, знаете, вот здесь вот я с Лукашенко согласен, да, что они, вот как белорусы, разделяют эту боль украинскую. Ну, понятно, что там и КГБ хорошо работает, там, если где-то он что-то провоняется, то ему будет же хуже, этому украинцу. Поэтому они туда и не поедут. Конченые они вообще не будут ехать ни в Россию, ни в Беларусь. Ну, только по заданию какому-то. Ну, его и быстро спалят. Потому что там у него хороший бэкграунд был, да, по этому поводу. Но есть те люди, которые действительно не понимали, что происходит. Есть очень много людей. А их сейчас, понимаете, накрывают очень сильно. Есть те, которые переобувались и продолжают в той же позиции, ну, быть конченными. Просто они переобулись, но при этом продолжают. А есть те, которые, да, по недопониманию всего объема, да, а что было? Ну, вот действительно, один Facebook, марафон они быстренько организовали и так далее. Все вот именно по соросиному помету было сделано. Люди ничего не понимали, что происходит. А сейчас все становится, чем дальше, тем все яснее и яснее, что я думаю, что войну закончат. Ну, вот мое ощущение. Ее Россия закончит, да, там, я не знаю, оттяпает просто отличный кусок, останется вот там Западная Украина, да, и останется вот Новороссия. Да, потому что, ну, как бы, можно и побольше взять кусок, но Новороссии будет достаточно. Потому что Путин сегодня тоже делал заявление как раз по Новороссии. Но в любом случае она остановится, эта война. И очень жаль будет тех людей,
которые останутся на стороне Украины. Потому что вот эти все сказки про инвестирование и так далее, их не будет. Инвестировать они будут только свои карманы, свои интересы, своих детей, свои семьи и так далее. Также Лукашенко тоже делал заявление по поводу того, что Зеленскому-то будет куда убежать, а остальным вот этим ублюдкам, которые там отбивают детям яйца, куда они будут бежать? Ему никуда, ему в могилу только бежать, его убьют. Он стал известный, его фамилия засветилась, все, он есть в реестрах. Да, Open Data Bot откройте и все. И есть эта мразь, запишите его на ручку. Кто хочет ему отбить, скормить его же яйца. Вот. Куда оно убежит? Оно что, себе виллы там понапокупало? Оно просто окрыленное тем, что безнаказанно можно делать всякие вещи. Там, сбивать велосипедистов, да, там, и куча всяких вещей. Стрелять по людям. Короче, вы все и так прекрасно видите, дорогие мои. Окей, на этом заканчиваем на сегодня. Тоже хорошие, позитивные новости, я так скажу. Все близится к концу. В любом случае-то. К концу под полную капитуляцию Украины, или к концу как это частичную, либо через мирные переговоры, либо в каком-то гибридном варианте. Но в любом случае, та Украина, которая останется Зеленским, вы поняли, да? Опять будет война, если останется Зеленским. Подписываемся, кто не подписан. И я вас всех обнял.